Приветствую вас, мои дорогие подписчики. Не знаю, понравится ли вам это видео. Хочется в нем поделиться с вами одним, так можно сказать, уже немножко всеми подзабытым средством лечения кашля. Причем лечение не просто легкого кашля, такого тяжелого, сурового кашля, когда повреждены серьезно бронхи, серьезный бронхит и так далее. Да и просто при любой простуде, когда поражаются легкие, это средство будет очень кстати. Средство народное, растительное, природное. Для себя я его открыл, лет 7, наверное, назад. Историю того, как я открыл для себя это средство, я вам расскажу в процессе приготовления. Сейчас у меня уже готова водяная банька. То есть, что это за средство? Это багульник. Это такое растение, растет на наших с вами болотах повсеместно. Называется багульник. Я не рекламирую ни в коем случае фирму, просто в наших аптеках в моем городе продается багульник в виде травы, в чистом виде, так сказать, двух фирм-производителя, в таких зеленых коробочках и немного попроще коробочки такого бело-оранжевого цвета. Багульник этого производителя мне нравится больше. Почему? Потому что здесь он сделан по ГОСТу в том виде, в каком должен быть. В нем практически нет ни палочек, ни веточек. То есть именно та консистенция багульника, которая должна быть. То есть для того багульник надо специфически готовить. И средство вообще специфическим вкусом и запахом. То есть к этому надо быть готовым. Но когда у вас уже нет выбора и легкие надо восстанавливать, а медикаментозные средства не помогают, они зачастую не помогают. В моем случае они мне вообще не помогают, любые откашливающие средства. То есть очень слабо оказывают действие, организм на них не реагирует практически. Меня спасает вот эта травка. То есть для того, чтобы сделать себе суточную порцию, надо взять 2 столовых ложки. Вот. Видите консистенцию? Ни палочек, ничего. Одна травка, листики. Все такое мелко рубленое. 2 столовых ложки без горки. На водяной бане обязательно. На коробочках с багульником всегда есть способ приготовления. Я хочу вам показать, как это делается. И заливаем 200 грамм водички. Теплой, кипяченой, ни в коем случае не сырой. Размешивать лучше всего вилочкой. Потому что порублено средство достаточно мелко. И оно на ложке у вас излишки будут налипать. А периодически несколько раз за время приготовления надо его размешать. Вот мы его залили водичкой. Постарались, чтобы как можно больше полезных веществ осталось внутри. И закрываем крышечкой. Закрываем крышкой. Водяная баня почти кипит. То есть ждем закипания водяной бани. И пока она у нас сейчас закипит, я вам расскажу, как я познакомился с этим средством. Так, ставлю его, чтобы вы видели. То есть где-то лет 7 назад я так очень крепко и серьезно заболел каким-то респираторным заболеванием. Каким наши врачи, причем, конечно, это отдельная тема, наши врачи нашей горячо мной любимой в кавычках поликлиники ставят, естественно, диагноз ОРЗ и иди лечись. Чем лечись, чем хочешь. То есть это свойство нашей поликлиники. Я не знаю, может это свойство поликлиник уже практически всех в маленьких городах. Ты приходишь, у тебя не берут ни анализа, ничего. И врач, прямо когда ты заходишь в кабинет, спрашивает у тебя, что у тебя? Вот меня вот этот вопрос просто убивает. Я же, наверное, пришел к вам узнать, что у меня, чтобы вы мне лечение какое-то назначили. Да? Что у тебя? Ну ничего, там описываешь симптомы туда-сюда, ну ладно, иди лечись, вот тебе выписывает средства с таким ощущением, что их учит лечить ОРЗ реклама по телевизору.
либо я не знаю, что, либо у них договоренность с фирмами, производителями самых дорогих лекарств и так далее. Ну, тут уже пришлось как бы изучать немножко медицину, изучать немножко биологию и так далее. Ну, я всегда этим с детства увлекался, поэтому как бы анатомию, биологию, медицину и действия различных веществ на организм человека примерно представляю и знаю, где искать в случае чего нужную информацию. Потому что сейчас, в наш век изобилия информации, самая большая проблема в том, что ты не можешь, не знаешь, где искать информацию. То есть ты не знаешь просто, что искать. Есть все, но ты не знаешь, что искать. Что конкретно. В этом самая большая проблема. Так вот, где-то лет 7 назад я очень серьезно заболел. Врачи мне там, а там как раз появилось вот это вот АЦЦ, что-то такое, вот эти вот все средства от кашля. Ой, должно помочь. Должно помочь. Это супер средство, супер разработка, туда-сюда. В общем, стратил я бешеные деньги на все эти препараты. Ни один из них мне не помог. Просто я реально чувствовал, что я выплевываю легкие. Ну, там ни крови, ничего не было, но ощущение такое, как будто наждаком по легким дерут. Ну и ходил я в одну и ту же аптеку. И так удачно попадал, что попадал к одному и тому же провизору. Такая старенькая женщина в возрасте, дай бог ей здоровья. И она, видя, что я прихожу, беру одно средство, другое, и все кашляю, говорит, что, не помогает? Я уже пришел, вот в последний раз, не в последний раз, а вот в тот раз, когда она мне как раз посоветовала багульник, я пришел, говорю, дайте мне что-нибудь растительное, там грудной сбор какой-нибудь, не помогают, говорю, нифига, вот эти, буду хоть травами какими-то лечиться. Она говорит, вот, на тебе вот это. А я вообще не знал, что такое существует такая трава, что ей оказывается вот вообще не знал, нигде не знал, как будто эта информация тщательно скрывается за 7 там, не знаю, замками, печатями, супер строгий секрет, но не знал. Она говорит, вот возьми. Я говорю, а что это такое-то, первый раз вижу какое-то это. Возьми, говорит, возьми, попробуй, это вот от кашля самое, что ни на есть средство. Взял. Как я уже сказал, здесь как готовить все расписано. Приготовил. Сразу скажу, вкус и запах, аромат и вкус этого средства, он, этого настоя, он настолько специфический, ну, если сравнивать, его можно сравнить с запахом и вкусом французского коньяка. Кто пил настоящий французский, не наш, вот российского разлива, а настоящий французский коньяк, тот знает, что это за гадость такая. Я один раз в жизни там 50 грамм там попробовал и сказал, что никогда... Это еще было в те времена, когда я употреблял алкоголь, да, было такое, что никогда в жизни я больше такой коньяк пить не буду, потому что это жуткая сивуха и так далее. Здесь то же самое. Но это растение, оно богато различными природными веществами, которые очень сильно стимулируют организм, воздействуют. Тут даже написано, я вам сейчас скажу. Настой багульника болотного оказывает отхаркивающее действие, обладает противовоспалительными, противомикробными и гипотензивными свойствами, оказывает возбуждающее действие на ЦНС и миометрий. То есть это средство, оно богато всякими алкалоидами, там, пептидами и так далее. Всем. То есть это просто, можно сказать, наш северный женьшень в плане лечения простудных заболеваний. Им даже туберкулез лечат, кстати. Люди, у которых форма туберкулеза, им тоже лечат туберкулез. И говорят, даже вылечивают. Я вот честно не знаю, но как вспомогательное средство вместе с медикаментами я бы его очень рекомендовал использовать. И так как это очень как бы сильное такое природное средство, его нельзя детям до 12 лет, нельзя, строго запрещено. До 12 лет мать и мачеху заваривайте. Вот это вот тоже в таких же пачках продается. На фирму не смотрите, в таких же пачках продается. Мать и мачеха в аптеках. Заваривайте деткам мать и мачеху. Она очень хорошо
для маленьких детей до 12 лет от кашля помогает. Далее, с 12 до 18 лет можно уже применять багульник, но дозировку вместо 2 столовых ложек вы туда ложите 1 столовую ложечку и делаете настойчик. Так, вот у нас банька закипела. Теперь надо ждать 15 минут. Ну, пока у нас время есть, мы поговорим. И вот, пришел я домой, заварил. И вы не поверите, там зажав нос, там чуть меня не стошнило с первого раза, выпил я вот эту вот порцию багульника рекомендованную, и через час я просто смог нормально дышать. У меня из легких такая гадость полезла, вот эта вот вся мокрота, которая не могла, ни АЦЦ не могло, ни бромгексин, там, ни амброксол, ни что там еще, амбробены, там вот эти все. Ни бронхикум даже не помогал, хотя тоже хорошее растительное средство, достаточно дорогое. Ничего не помогало. С этого просто поперло, легкие начало вычищать. Ну, просто я был очень удивлен. И сказал, что мне не надо никаких таблеток, я буду лечиться только вот этим. Как бы, да, восстанавливать свои легкие. И за 2 недели... Ну, то есть через неделю уже я хорошо дышал и был здоров, но еще неделю пропил, чтобы уж точно у меня там все восстановилось. За 2 недели я себе все восстановил. Ну, про багульник рассказал вроде. Теперь, пока есть время, у нас кипит. Вот. Итак, как я уже сказал, водяная банька кипит. У нас с вами есть время. Разговариваем дальше. Дальше, что меня сегодня как бы немножко расстроило, это уже не про багульник, не про лекарства, не про что. Кстати, во время того, как, видите, уже там процесс пошел на водяной баньке, порог идет, растворчик. Видно, да? Настой. Ну, он такого чайного цвета получается. То есть, если будет уж очень противно пить, добавьте сахара. Сахар помогает. Улучшает вкус всего этого настоя. И не портит его лечебных качеств, так сказать. Так, что меня сегодня как бы немножко расстроило. Решил я, так сказать, от нечего делать, от скуки, посмотреть, что же вещают люди на нашем с вами ресурсе, на котором я выкладываю видео. Что же там вещают про старую веру, про богов конкретно, про тех богов, что я уже рассказал. И я был несколько в таком, как бы сказать, не в легком, а я был просто в шоке и в негодовании, слушая ту ересь, которую несут другие авторы других каналов, так сказать. Причем их каналы, не буду говорить конкретно про какие, они даже и не на эту тематику, как бы. Но в них почему-то есть видео, которые рассказывают там то про звезду Сварога, которой никогда нет и не было, то там про то, какой Сварог. В общем, что меня поразило и удивило, как я уже говорил, люди, зачитывая определенные абзацы и тексты из тех же славяно-арийских вед, издательства Радович, да, который составил Александр Юрьевич Хиневич. То есть он не их автор, не надо путать, он их составил. То есть он взял, ну, что значит составил? Он их не придумал, как товарищ Асов, к примеру, да, который придумал там разные книжки псевдославянской направленности. А он взял различные тексты и собрал их в одну тематическую книгу. Там еще есть статьи, написанные либо им лично, либо другими членами общины, жрецами и так далее. То есть, когда он все это затевал, он был достаточно молод, и он только-только был выбран на должность, на административную должность патердия.
То есть не надо путать с патриархом. Это не вседержитель там, так сказать, религиозного объединения, а это административная должность. То есть это что-то вроде официального лица, на которого возложены определенные полномочия и у которого есть определенные обязанности. Ну и, естественно, за это определенные привилегии. То есть, чтобы было. И обычно на эту должность выбирают не старых пердунов, которые уже закостенели в своем маразме, а выбирают молодых жрецов. Это, кстати, к вопросу о тем, кто, к примеру, платит деньги или бесплатно, или как-то учится на каких-то курсах, где их обещают обучить жреческому искусству. И говорят, что вы после этих курсов станете жрецами, например, славянской веры или еще чего-то. Просто, чтобы вы понимали, на жреца наши предки учили 20 лет. И учили не просто, вот с 21 года начиналось обучение жрецом, молодым жрецом, в кавычках молодым, юноша или мужчина или женщина, жрецом или жрицей, выходили в возрасте 41 лета своей жизни. Причем это обучение не отменяло обязанности перед родом, обязанности иметь семью и так далее. То есть для этого была как бы созданы кастовые системы, потому что в кастовой системе проще и вести хозяйство, и вести семью, воспитывать, рожать детей и тут же обучаться. То есть, как правило, в семьях жрецов воспитывались жрецы и обучались жрецы, как правило. То есть это было не догма, но это было как правило. И очень тяжело было прийти, например, в 21 лето в скит, где учили жрецов, и сказать: я хочу быть жрецом, обучите меня. Почему было трудно? Потому что ребенок, родившийся и выросший до 21 года в семье жреца, то есть с 12 лет, он начинал уже потихонечку познавать, то есть мало того, что он с самого своего рождения жил в этой среде, видел, чем занимается его отец, как, что происходит, помогал ему, плюс с 9 лет, с 9 до 12 это как бы начальная школа, а с 12 лет он уже начинал перенимать профессию отца. То есть к 21 году он уже худо-бедно, вот этот вот молодой жрец, он мог и не пойти по жреческому пути обучения, он мог пойти учиться на какую-либо профессию. Но он уже более-менее представлял и знал, у него был уже базис знаний, который ему очень помогал в обучении на жреца. Обучение, я вам еще раз повторюсь, было 20 лет, и только в 41 лето своей земной жизни человек, представитель белой смороды, мог быть жрецом богов, молодым жрецом. То есть он еще там проходил что-то вроде стажировки. Либо направлялся уж совсем в глухое селение, где не было жреца вообще, либо был одним жрецом на несколько деревень, селений. То есть в капище направлялся, на работу, так сказать, уже. Вместе со своей семьей, соответственно. То есть к тому времени у него уже была семья, взрослые дети, и, возможно, даже его дети уже имели свои семьи. То есть, чтобы вы понимали, когда вам говорят: мы вас за год, за 2, за 5 месяцев, за 6, за год научим быть жрецами, вам вешают лапшу на уши. Ничего вас не научат. Вас научат какому-нибудь либо фуфлу, каким-либо придуманным обрядом, вы не будете понимать сути, почему это происходит так, будете что-то делать, возможно, делать неправильно и не тогда, когда это надо делать. Поэтому я бы, вот честно, рекомендовал от всего этого поостеречься. Так, для общего развития послушать, если это бесплатно и даром. Но, в принципе, поостеречься. Итак, это я сказал про обучение всякое, которое различные товарищи пытаются впаривать. Далее, как я уже сказал, я посмотрел наш с вами ресурс и был очень опечален тому, что повылезало очень много людей, которые вообще непонятно с чего вдруг начали рассуждать, рассказывать, пытаться учить, кто такой бог Род, кто такой бог Сварог, кто такие другие боги. Причем без объяснения всего, а вот именно вот кто такой вот этот бог.
Это как бы очень странно. Это все равно, что объяснять, кто такой ноготь на левом мизинце, на мизинце вашей левой ноги. Что это такое? Без объяснения того, что такое весь ваш организм в целом. Как бы, ну это как пример. Плюс эти объясняющие почему-то, ну я понимаю почему, сейчас я вам тоже попытаюсь объяснить, они используют такой жуткий синтез родноверия славяно-арийских вед. Ну почему они используют славяно-арийские веды? Потому что они трогают душу, они трогают ячейки глубинной памяти, я уже вам про это рассказывал. То есть без этого невозможно впарить вообще что-либо. Ваша глубинная память должна как минимум отреагировать. Да, это стоящая информация. То есть как этот процесс действует, я, по-моему, вам рассказывал в одном из видео. Если не рассказывал, напишите в комментариях, что хотите, чтобы я вам подробненько объяснил весь этот процесс. Я сниму отдельно, чтобы я вам подробно объяснил весь процесс, как происходит загрузка в ваше сознание ненужной информации. В комментариях напишите мне. И я вам, если вам это надо, я вам подробненько этот процесс расскажу и объясню, как он происходит. Так вот, жуткий синтез, и причем весь этот синтез сводится к тому, что Бог, он в принципе един. Что меня, как человека, ну, изучающего и изучавшего, и продолжающего изучать различные религии, различные направления просто для саморазвития, я понимаю, к чему это все клонится. То есть идея единобожия возникла всего у одного единственного народа с подачи некоего Господа Бога Яхве. Надеюсь, вы понимаете, какого народа. И когда мне начинают с экрана телевизора, с экрана, грубо говоря, человек, у которого там в подписчиках бешеные тысячи, начинает вещать, что Бог род, он вроде бы множественный, но он вообще-то един, и един для всех живущих на земле, что он создал землю и так далее, или сварок един, и он создал землю, как там у родноверов. Я сразу понимаю, к чему все это клонится. То есть, как только человек, начинающий тянуться к своим корням, начинающий изучать свою веру, начинающий познавать древнюю мудрость, себе в голову вкладывает эту мысль и начинает ей исследовать, так сразу же он, несмотря на то, что он использует имена родных богов, там какие-то обряды, славления, там еще что-то проводит. Во-первых, не каждое славление доходит в уши тому богу, которое в нем упоминается, это во-первых, это тоже не все так просто. Это не просто слова, и не просто составлены вот они в такие формы. То есть там тоже есть определенные правила. Не каждое действие, не в каждый день имеет свой ответ. Для этого у нас есть календарь, который говорит, в какие дни и какие праздники точно отмечать. Вот вы, грубо говоря, сегодня решили Купалу отмечать. Ну, отмечайте, отметили, а толка нет. А его надо завтра отмечать. А вам сказали, а надо сегодня. Для этого есть календарь, который определяет, какие праздники в какой день отмечаются. И составлен он именно, он привязан к астрономии, он привязан к звездам, к планетам, к лунам и к светилам. То есть он не привязан к земному течению времени. Этот календарь нам достался от наших предков. В него внесены некоторые поправки, ну, благодаря Богу Калиде, я об этом рассказывал. В него внесены некоторые поправки, но они внесены не в даты празднования тех или иных событий, потому что именно в эти даты идут те или иные потоки энергии, которые нужны человеку. Так вот, этот жуткий синтез, который они все вещают, причем этих каналов там 1 месяц назад, 2 месяца назад канал появился, 3 месяца назад. Есть каналы, у которых больше несколько лет существования. Я захожу на этот канал, тематика канала совершенно иная. И тут вдруг видео Бог сварок, заповеди Боги сварога. И да, он читает заповеди славяно-арийских вед, например. Человек, автор канала. Но перед тем, как он их читает, он такую ересь про сварога несет.
то мне становится как-то странно. Ты же вроде и славяно-арийских вет это читаешь, а там про Сварога написано, кто он такой, чем он занимается. Как-то выборочно, так мы знаем, кто выборочно текст дергает из книги, из толстой такой книги, которая Библия называется. Есть служители сумеречного культа, которые так выборочно дергают. Ну вот, за беседой душевной и время прошло назначенное. Теперь нужно вот этот отварчик с водяной банки снять и оставить настаиваться и остывать при естественной температуре еще 45 минут. После этого отцедить через мелкое ситечко, потому что через очень мелкое. Я вот делаю через вот такое вот ситечко от кофеварки. Это оно очень мелкое и задерживает все частицы растительные, которые нежелательно, чтобы попали внутрь организма. И у вас в итоге получится вот такой вот настойчик. Это у меня уже готов. То есть вот эта чашка 200 мл, 200 мл настоя. Если там что-то выкипело, вы просто, когда отцедите, кипяточком добавите. 200 мл настоя это суточная доза. То есть делите ее на 3 или 4 части и выпиваете в течение своего дня. Делать настой впрок нежелательно. То есть вот то, что я сделал, чтобы вам показать, это я сейчас, оно остынет, отцежу и поставлю в холодильник. Сутки в холодильнике он может похорониться. Больше хранить его нежелательно. То есть как бы я сделал, чтобы вам показать. Запах сейчас тут стоит специфический аромат. Настой через 45 минут я отожму. Желаю всем, кому это видео будет полезным, поставить палец вверх. Как я уже предупредил, детям до 18 нежелательно употреблять данный настой, потому что он очень биологически активный. Ну а всем, кому надо подлечить свои легкие и свой кашель, я крайне его рекомендую. Ну, на всем желаю счастья, здоровья, удачи. Пока, увидимся.